Всем большой привет! Меня зовут Лёша Ангелина. Э, сегодня я вам хочу сказать, что... Готовьтесь к челленджу! К челленджу на его. Челлендж будет называться... Я только что, кстати, прошла с мамой и забрала с новой почты. тебе да, я их очень долго ждала. Доставка у меня и шла, кто интереснее, сейчас вам говорю, потому что потом я не буду вам говорить, потому что потом я буду снимать чай. Такой вот бинбуз. Как положено вкусы тут. Вот, бинбуз. Кстати, хочу сказать, что... Наверное, большая вероятность того, что будет лучшее качество видео, когда мы будем снимать. Я буду снимать челлендж с мамой своей. Да. Она очень хочет попробовать каялочку. Я уже пробовала только что одну. Это ужас. Знаете, какой у нее вкус? Сейчас я сяду и вам все подробненько опишу. Это просто ужас. Знаете, какой у нее вкус? У нее такой м -м, притерный. Да, притерный такой вкус. Э -э очень притерный. Не знаю почему. Я, но прям, знаете, лазон алоэ. Вот. И когда тебе э -э, в нос врывают, ну, этот алоэ э -э, вдают в этот, ну, ваш носик. Вот. И это такой вкус, только а алоэ. Он такой... Горь, э, горький но это такой приторный у косяки вкус он очень сладкий да я еще пробовала э, топист или бери блу это berry блу это, это голубика если меня не, не моя память э, и тоже паста я ела дважды уже зубную пасту не попадалась вот и что я вам хочу сказать обязательно посмотрите челлендж буду занимать челлендж супер надеюсь будет кодячки будем поедать в общем все такое Это не дорого. Не удивляйтесь. Э, это на сайте заказала купить. Кто, смотрите, кто живет в Украине и не может, возможность купить эти э, Бин конфеты. Где-то, может, и есть, нет, в Украине где-то есть, там, не то в Одессе, э, в Киеве, где-то там есть. А кто живет в таких городках, так как я, в селах, может быть, в э, таких городках, как я, я живу в Мельнике. вот. Как же мне достались эти конфетки? Я просто хотела поинтересоваться, мой папа и мама э, пришли как раз в комнату ко мне и хотели посмотреть, что, чем я там занимаюсь. Они посмотрели, я смотрю видео Бин Бузл Челлендж. Они так удивились. Потом папа сел и начал смотреть этот Бин Бузл Челлендж. И мама моя, и им удивительно, но понравилось, как эти конфетки могли понравиться. Ну, в общем, да, потом я каким-то случаем зашла на сайт купить эээ джерри берли в украине кто живет в украине то и, э, и купляет а кто в россии вам не говорю потому что вы это можете купить его я говорю только тем кто живет в украине и я вам оставлю ссылочку внизу под этим видео как зайти на этот сайт ссылочку вам оставлю Окей, джерри берли хочу вам показать одну двух э, тут и у меня две пары ну как раз для меня и мамы и больше их нет вот такая вот секунда вообще не пойму почему она такая но вот такая вот она крапинку вся полу я уже ела, которых много потом какой скунт спрея или или не обращайте внимание на там или секунд или лаквица вот такая вот она черная вот потом что у нас собачья еда. У нас тут еще надписи есть беленькие. Вот такая беда. В общем, пробуйте ну, а на ну, каявки Я еще вообще ничего не попробовала. Я только попробовала... А, забыла вам сказать. Я попробовала каявку Попробовала зубную пасту. Зубная паста вообще... Фу, я не могу. Это самое плохое. вообще лай от лайма ничего не тоже нет боже он такой вкусный он такой сначала когда ты его жрешь сразу чувствуется вот лайм сразу чувствуется потому что он сразу жрешь а он сразу кислота Траву, травичку я еще не пробовала и не хочу пробовать мы будем туховый сыр пробовать пич и бт пич персик берд рва я не знаю, ну какие они понятные Конфетки попались. Я не знаю, они просто оранжевые. А тут пич и белки, вода или персик, они должны быть э -э, оранжевые в крапинку красную. Они просто оранжевые, еще есть какие-то... Сейчас вам покажу. Не могу достать просто. О боже. Я не могу достать, ребят сейчас я все вижу, ну вот. Вот, я не могу понять, что это за конфеты. Это вроде бы и не рвота, и не персик. Это и не рвота, и не персик. А, а я, я поняла уже как. Там еще есть, но я не знаю вообще. Такое вот лайм или трава. Вот голубика или зубная паста. Очень жесткая. Потом собачьи да, показывала, в принципе, я показывала, ну подгузники, подгузники беленькие так не будем сейчас рассказывать показывать посмотрите на бум челлендж на на челлендж Так, Так, теперь теперь тому, тому, я я купила на сайте, я вам уже вам говорила, на сайте я вам оставлю ссылочку внизу под описанием. Вот. Теперь. Так, закину все вот все все. Я только что пошла в школу и да. Так, в общем, смотрите.